Друзья, доброе время суток. Для спиннингистов праздник. Начался после нерестового жор щуки. Утром и вечером выходы на чистой воде. Днем поклевки на границе с травой и возле камыша. Сегодня разловил 8 воблеров. Поклевки уверенные, хорошее сопротивление, много прыжков. В общем, есть что снимать и смотреть. Начинаю с любимчика-разведчика, черно-белого коллектора от Цуёки. Копия на Шикала Риренч. На него сразу же поклевки и красивый сход. Убираю его подальше. Очередь хамсина. Сход, который не успел снять, и щучка. В чистом поклевок больше нет. Ухожу поближе к траве. Через каждый заброс на тройниках трава. Ставлю легкий джеркбейт Strike Pro Monterey 90 SP. Он хорошо рыскает на глубине полметра. Есть щука на 1,2 кг. Перехожу на слайдеры и волкеры. Безрезультатно. Ухожу на глубину. Тишина. Ставлю коллектор. Есть пару щук. Перехожу на Tail Spinner SpinMat Jackmaster 8 грамм. Есть небольшие щучки. Потом пару часов на глубине пусто.
ухожу под камыш. Достаю любимчика. Орбит в цвете Mad Tiger. Давно на него ничего приличного не попадалось. Упиравшись, получаю щуку на 1,5 кило. Кидаю на глубину тейл-спиннер. На экшн-камеру поклевка. Достаю фотик. Многие интересуются, как я снимаю прыжки щук. Снимаю двумя камерами. Экшн-камера на лбу. На Кэноне ручные настройки. Чтобы заморозить капли воды и щучье тело, стоит выдержка. 1600 секунды. Снимаю 100 кадров в секунду. Постоянно приходится корректировать экспозицию и менять фокус на расстояние, чтобы щука не выпрыгнула из кадра. Когда из камыша щука не вылазит, ставлю биркинговский Тини Магалон. Две хороших щуки. Одна красиво слетает с воблера. Me wind and rain.
Перехожу на агрессивного кренка. Strike Pro Bass Joint. За ним вылетает щука. Вечером вхожу на бубен, пытаюсь разловить 130-й орбит и шанс на 15-й СП, копия воруны от Суюки. Пришел. Ставлю проверенную воруну от Беркина. Есть две щуки, побольше на 1.5 кг. Возле камыша на мелике начинаю бить щука. Пытаюсь достать, но мешает трава. Чайка Мартин комментирует мои попытки. Вечереет. Хороший день. Активные щуки. Всем ни хвоста, ни чешуи.